Я сам удивлен, но ее продолжают спрашивать. Ко мне постоянно и приходят письма. Она будет распространяться в Крыму. То есть она специально выпущена для того, чтобы люди на полуострове могли приобрести повелителей двух материков, ну, при том, что поставки из Киева уже не возобновятся. Это те же работы киевского художника Юрия Никитина, где изображены образы, художественные образы крымских ханов. Они не претендуют далеко на документальность, потому что по абсолютному большинству крымских ханов, к сожалению, их облик нам неизвестен. Эта книга, она читается на одном дыхании. Она не просто научный труд, это научно-популярный труд. Каждый человек ее очень хорошо поймет, прочитает и много для себя что поймет, даже в сопоставлении с сегодняшним днем. Поэтому мы приложили с паном Алексом все усилия для того, чтобы эта книга могла быть переиздана и издана в Крыму. Evet, bu kitaplar tarih için yaxşı, biz için, bizim millet, gelecek yaşlarımız bu bizim tarihimizi bilmek borçlu. İşte öyle şimdiki perişan bir zamandamız. Her şeyini aytmam mümkün değil, her şeyini yazmam mümkün değil. Düşüngenimiz gibi her şeyini yapacak olsak elbette bugünkü tedbir onların çerçevesinde bir bayram, bir kuvvanç. Фрагментарное сознание крымчан, он своими произведениями объединяет все в общую картину, в общий национальный интерес, я бы сказала. Alexander'ın işlerini çoktan belli biliyor ki onu mutlak görüşmeyi istedik ondan. Bunun birinci dünyası var mıydı? Birinci alıp bugün de aldık. Şimdi kızıma Allah kısmet etse Kiyev'e de yollayacağız. «Повелители двух материков», это очень важная для нас книга, и нужно знать обязательно крымским татарам о ханах. Если не будем знать мы, то кто будет знать? Как же мы будем апеллировать фактами, как же мы будем говорить о своей истории, если мы ее не знаем? Очень приятно было познакомиться лично с таким человеком, пожать ему руку. Таким людям, наверное, надо ставить памятники при жизни. Да, этот человек не просто свой, он в доску свой, в кровь свой.